приветик всем, девчонки, мальчишки. Маманя моя, Жоржик. Привет всем. Короче, мы так пропали надолго, что уже и зима, уже и елка наряжена. Сегодня, хотя у нас 3 декабря, но в Италии, как вы знаете, на этот Иммаколато, как он там? На Иммаколато 8 декабря уже должны во всем доме елки быть украшены. Кстати, я дома тоже уже нарядила елку, каминчик свой прошлогодний сделала. Осталось, короче, мне найти дрова. И мы вышли вот прогуляться в центре, и сейчас зайдем через парк, посмотрим, может, какие-то палочки нарубим. Потому что в лес по дрова мы не пойдем. Короче, зима на дворе, а солнце светит прямо в глаз. Так что мы идем в поиски дров. Я говорю, поехали в лесополосу куда-то, нарубим дров. Короче, елочка у нас уже украшена в центре. О, тут, каток! У нас каток есть. А я думала, катка в этом году не будет. Сейчас покажу. Короче, все улицы украшены, звездочки горят. Короче, красота. Только нужно выйти вечером. Потому что вечером все горит, все красиво. Каток в этом году у нас есть. Примарь, ты красавчик. А я думала, вот примарь. А примарь, браво. Фух, Леночка запыхалась. Примарь, ты молодец. Сейчас покажу каток. Вот в этом году каток поставили на 2 этаже в нашем замке. Здорово. Маманя, прокачу тебя на коньках. Красиво украсили. Ага. Это вот наш типа замок, 2 этаж. И вот он каток. Здорово, я счастлива. Вот он каток наш. А классно, что поставили в этом году здесь. Красиво вокруг все. Ой. Покатаемся, Моркин. В этом году покатаемся. Классно. Прикольно, ребята. Надо выйти сегодня вечером обязательно, потому что все будет гореть. Выйдем сегодня вечером, прогуляемся. А я расстроилась, думаю, опять в этом году катка нету. Думаю, придется ехать на Вару в Галюськи. Привет, Галюсь, в гости. Но не, у нас есть свой каток, так что, Галюся, приезжай, ведь на каток. Смотри, какой файный у нас каток. Короче, я довольна. Выйду вечерком прогуляюсь, покажу вам вечернюю красоту, когда все горит, как в сказке. И меня покажу. И тебя покажу. И тебя вылечат, и меня вылечат. Вечерняя красота. А сейчас идем мы искать дрова. И на обед что-то кушать. Смотри, сегодня воскресенье, 3 декабря. Зима, а смотрите, какое солнце. Да. Круто! Смотрите, какие красивые медвежата, Дед Морозики. Круто. Это гномики. Снеговичок. А такие цены, конечно, бешеные. Ну так, это все стоит гроши. Ручная работа. Красота стоит. Прикольно. Лебедь, привет. Давно тебя не бачила. Тишина, никого нету в парке. Только мы ходим, молдаване, путешественники. Короче, даже нету дров где собрать. Ломать нельзя, бо штраф поставят. А на полу ничего не валяется. Даже негде пособирать палочки мне в камин. Солнышко так светит, даже не скажу, что уже 3 декабря. Кстати, вчера 2 декабря у моего племяшки старшего было день рождения. Ладуцик, с днем рождения тебя еще раз. Тетя Лена тебя любит, тебя сильно. 16 лет старшему племяшке. Как летит время. Недавно был малюсенький, тетя Лена его нянчила. А сегодня уже 16 лет. Да. Что робить? Время летит. Мы стареем, дети растут. Это ты стареешь, я не старею. Ты не стареешь, ты у меня молодой всегда. У меня Моркин заболел. Температура, кашляет. Ну, что за зима без температуры, без кашля? Да, снега нету, зато гриб есть. Кому да хочется снега. Может быть, в этом году снег будет. Ой, тут какое-то болото.
Молдаване Виталий. Чистим парк. Нам медаль дадут. Нам даже спасибо сказать, что мы Сейчас убираем. придет менты, скажут, что это мы оторвали. Ничего подобного, ветка валялась на полу. Да, иди. Вон есть там свидетели пацаки. Ну, мне нужно так чуть-чуть, чтобы сделать огонь. Огонь, тебе надо огонь сделать. Мне огонь. Сейчас пойду еще с той стороны, там тоже веточка валяется. Что робити? Крутимся как можем. А что, я пошла к китайцам, хотела посмотреть у них палки. Так, представляете, такой мешочек, там пару штучек палок. Было 3-5 евро. А я еще буду гроши платить за палку, когда можно пойти в парк и пособирать. Ломать ногу. Друзья, смотрите, я свою маленькую прошлогоднюю елочку тоже поставила в кухню. Достала свою салфетку красивенькую. Поставила конфетки. Смотрите, Дед Морозик, свечка. Уже все по-новогоднему. Тра-ла-ла-ла-ла. На балконную дверь тоже Дед Морозика приклеила. Колокольчики. Такой вот снеговичок. Короче, атмосфера уже классная. А елочка моя красавица с камином в этом году у меня в зале. Вот возле стенки нашей. Вот так по стенке у меня будет каминчик. И рядышком елочка. А тут дрова, что мы сейчас собирали. Буду делать сейчас в камин огонь. Камин, в принципе, такой же, как в прошлом году. Просто тут я чуть узорчики в этом году чуть-чуть так переделала. Ну, чтобы чуть-чуть, знаете, так разнообразие было. А так, в принципе, все сверху то же самое. Может быть, просто подарочки там. Может, что подарить Леночке? Подарочек я поставлю под елочку. И конфетки что-нибудь докупить. А так, видите, в принципе, все то же самое. Свечечка, снеговичок, мой венок рождественский. Как бы все то же самое. Кому интересно, как я в прошлом году делала мой камин, есть видео. Я ссылочку оставлю. Заходите и смотрите. Вот такая красота. Сейчас только сделаю огонь, чтобы горел огонь. Да-да-да. И потом покажу вам, как будет гореть елочка вместе с огнем. Будет здорово. Ты-дын, друзья. Ну что, как говорится, если долго мучиться, то что-нибудь получится. Смотрите, какой у меня огонь в камине. Можно ручки погреть. Вот такая вот красота. Все горит красным цветом. Я поставила красные эти огни, елочка светится. Вот такая красота. Тра-ла-ла. Леночка молодец? Молодец. Друзья, вышли мы с мамой прогуляться. Вечерняя прогулочка. Смотрите, как все горит. Такая красота вечером. Сейчас посмотрим нашу елочку центральную. Ой, так здорово. Сразу такая атмосфера новогодняя. Только снежка нема. Смотрите, как красиво. Здорово. Все горит. Красота. Смотрите, какая красота. В эту сторону звезды, в ту сторону вот эти висячие штучки. Круто. А смотрите, как красиво дом сделали. Каждое окно. Идем в нашу пяцу. Какая красота. Да, ночью, конечно, прикольно. Наша елочка. Красиво, да, мам? Маманя моя под елочкой. Классно. Тут так красиво украшена улица. А тут, смотрите, какая красота. Здорово. Смотрите, как здорово, где каток. Столько народу. Смотрите, как классно. Все горит, катаются. Здорово. Сколько народу на катке, и взрослые, и дети. Вообще классно, что в этом году каток. Все горит, так прикольно. Мамика, нравится тебе? Да, конечно. Классно. Атмосфера классная. Еще бы снежочек, и было бы вообще прикольно. А холодно, уши замерзли, нос замерз. Уху! Здорово, молодец, примарь. Такие дети счастливые, падают друг на друга.
Но все-таки каток это здорово. Каток есть каток. Смотрите, мы шли и шли, и тут такой, типа, сделали как будто базар новогодний. Сейчас посмотрим, если нас не выгонят. Все как классно, да? Так разрисовали, да? Прямо как зима. Это типа домик Деда Мороза. Можно садиться, загадывать желание. Идем дальше. А там, смотри, олени и сани сделали. Круто! Такие олени, вон сани. Здорово, да? Мам, смотри, у тебя тоже дома такая машинка есть. Скажи. Нет, это у нас кефиль есть такая педальная, а у тебя ручная. Какой большой, красивый олень. Ага, из картона. Все, мы выходим. Бери мешок, мам. Вот так мы с мамой шли и попали на маленький базарчик. Типа новогодний. Каждую субботу, воскресенье будет. Ну, нам надо было заходить, там какая-то выставка была. Но мы не зашли, так посмотрели на этих, как они, оленей. На оленей подивилися и все. Столько народу, все выходят гулять. Такая красота в городе, как-нибудь прогуляться. Смотрите, какая витрина, как красиво горит. Здорово. Сделали мы круг и опять выходим в нашу площадь. Вон наша елочка красавица. Идем мы домой потихонечку. Классно горят вот эти, да? Так украшены, прикольно. И так по всем сторонам, видите, по всем сторонам сделали вот такие вот горящие. Скузи. Классненько. Здорово. Круто. Смотрите, какие красивые Дед Морозики с елочкой. Круто. Здорово. Так красиво украшена витрина тут детского магазина. Но это магазин, конечно, такой дорогой. Да. Смотрите, какая елка тоже красивая. Прикольно. Прикольно. Смотрите, такие домики 55 евро. Снеговичок 55 евро. Офигеть. Да, конечно, цены, конечно, бешеные, но красота. Ручная работа стоит. А тут такие мишки классненькие. Ну что, вот такая у нас красота. Так что всех, друзья, с наступающими новогодними праздниками. Пусть все у всех будет круто и замечательно. Ну что, всех целуем, всех обнимаем. До скорых встреч. Идем готовить їсти. Мы сегодня будем картошку с мясом тушить. Так что прогулялись, красотой полюбовались. А теперь нужно готовить їсти. Муж хочет їсти. Ну все, всем пока. До скорого видео. Пока. Всем привет нашим Григоровским. Всем целуем. Всем пока.